И всем привет! И сегодня с вами я, Настя. И сегодня я буду э, показывать вам мод на Майнкрафт. Итак, приступим. И... Итак. Это палочка эфрита. Это... Это быстро. Итак, я, наверное, что-то не то сделала. А, ну да. слишком медленная. Ну ладно, сделаем вот так Итак, сегодня я вам буду показывать мод на драконов. Я в той серии говорила, когда я снимала мод на мебель, что я буду на этот раз тоже снимать моды. Итак, вот яйцо. Это яйцо, чтобы создать дракона. И чтобы его создать, нам понадобится перо, Палочка эфрита, Кладенец дуба и булыжник Ну и, конечно же, седло. Итак, э -э приступим. Тыкаем, точнее, тыка, бьем его пером. И у нас будет воздушный дракон. И пока не все возрождается, еще, мы возьмем следующее перо. Кстати, да, это он, это делать все. Надо его ударить. Отходим. вот у нас появился такой дракончик. Мы его должны тыкать, пока он не вырастет. Итак, ждем, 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 ждем. Вот, у нас он вырос. Мы садимся на него, мы можем сесть в седло, и мы можем летать на нем. Когда мы встаем, он также встает. Итак, давайте же приступим к следующему дракону. Итак, дракончик, палочкой и фрит. Что у нас будет дневной дракончик. Итак, давайте пока на следующее яйцо возьмем. И почему они так, только возрастаются? Это вообще я э, громкость чуть-чуть уменьшу. И вот, у меня появился довольно такой маленький. Ой-ой. Ну ладно, так. Мне так он нравится. Тем, что он такой яркий. Вот, вот, смотрите, у него, вот какой он у нас вырос. Давайте на него сначала. Ну, Берем тут у нас. Тут дракон куда-то ушел. Ну и давайте следующий дракончик. Это у нас Саджин из дуба, и мы сейчас будем вызывать э, джунглей. Дракона джунглей, короче. как то он так называется. Итак, берем другой дракон. И вот у нас уже он появился. Мне он так нравится, такой зелененький, прикольненький. Итак, ну, мы его уже сели, случайные, Случайно. Они такие прикольные довольно. Я вам потом еще в конце покажу скриншоты с этих дракончиков. Как на лицо, третьего лица. Итак, давайте я все-таки сделаю утро, чтобы вам было видно, что я буду делать. Итак, у нас уже есть три дракона. Итак, теперь нам понадобится замковый булыжник. Я не знаю, что это за дракончик, но там какой-то дракончик. И вот, а, вот у нас он двухголовый. Я вспомнила еще одного. Вот, он очень быстро растет. Смотрите, какой. У него даже крылья расправлены. Я даже на нем скину вам скриншот в конце видео. Он такой какой-то страшный. Да, и нам теперь еще понадобится ведре э -э вода, чтобы создать э -э -э, океанского дракона. Я Не помню, как он точно называется. Да. Итак, ждем. Давайте возьмем еще одно яйцо Вдруг еще я кого-то вспомню Так, мы их должны кормить водой Кормить водой э, Животное Это как вообще а Почему он до сих пор здесь Не зарядился? Уже не После него что в воду поставить Или что И что подальше дойти Вообще какой-то дерзкий дракончик Итак, я его еще раз дам, потому что он вообще не хочет возрождаться. Давайте вернемся, вдруг он возродится. О, вот, смотрите. Он такой у нас. Как бы. Вот, он вот он у нас такой. И вот еще наружу его воду. Вот сюда заработал этот телевизор вот да и наверное также монитор работал да также монитор там все показано еще должен быть какой-то туголовый но я не помню какой-то какой-то у меня раз два три четыре 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. А я еще одного вспомнила. Нам понадобится обсидиан, чтобы сделать дракона Эндера. Вот он такой прикольный вообще будет. Мне он так понравился. Вот, смотрите. Он, конечно, не эндер, но тоже прикольный. Вот у нас он вырос, такой вообще приколист. И я сейчас еще посмотрю э, еще какие-то драконы, которые там должны быть. И я пока не поставлю на паузу. Итак, продолжаем. И я еще нашла, точнее, нашла еще одного дракончика, который можно спаунить. И для этого нам понадобится алмазы. Это у нас алмазный такой дракончик. Вообще, мне так нравится. Кормить дракона алмазами вообще не хочется. Так, мы отлетим подальше. Итак, так, так, И что же, и что же? Что же здесь не произошло? О! А? Ну, у него упало. И вот. Он у нас тоже двухголовый. Вот я вам говорила, что их должно быть два. Боже, я совсем не Он какой-то некрасивый. Согласна со мной? И он что-то исчезает постоянно. Итак, вот такой мод на дракона. Если здесь хотя бы наберут 10 лайков, 10, 10, 10 лайков, то я оставлю ссылку в описании. Да. Если вам также э, понравился этот мод, тоже ставьте лайки. И пишите мне, пожалуйста, в комментарии, какой вам дракон больше всего понравился. И э, я, наверное, не буду оставлять скриншоты на последние. Просто не хочу монтировать видео, чтобы вам было интересно, как это все, как это все, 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 все. Итак. И... Подписывайтесь на канал мой. И всем пока!